Серия взрывов, самый массированный удар американскими ракетами по территории РФ, куда били. В России объявлен режим повышенной готовности у границ НАТО. Непредвиденная ситуация в 2 городах. Нападение на силовиков, заявление о гражданской войне. Тяжелая техника стянута на главные улицы. Властям выдвинуты требования. Украинцы и россияне, как старые добрые друзья. Совместный обед и дружеская атмосфера. Всплыли новые детали переговоров между Москвой и Киевом в Абу-Даби. 2 пути для украинцев: либо сдаться, либо уничтожить Россию. Жесткое заявление из Верховной Рады. Здание правительства атаковано, введение режима ЧС, США накрывают протесты и штурм, срочная эвакуация и немецкий ответ Трампу, а еще призыв из Берлина не демонизировать Россию. Об этом и не только. Досмотрите.